Первое слово Людмиле Анатольевне. Когда я читать? Я не знаю, кто-то скоро слышал, может, уже. Ну, кто-то нет. Начнем сначала. Я волнуюсь, читать не умею, так что простите, как получится. Вот заснеженные дали зимой фрегаты. Уже в тумане край земли исчез куда-то. Лежат дома на самом дне пучины этой. За снегом ни в одном окне не видно света. И только старый монастырь, как белый остров, несет сотню лун свои кресты. Знаю, мама, ты в раю, иначе быть не могло. Ты не плачешь, там никто не плачет. Сухо, вон, и земные там цветы, и птицы ласково поют. Что бы ты хотела мне присниться, батюшка твоя? Прости, Господь, что я молчу. Ты как отец не судишь строго. В час безысходной пустоты я для себя прошу много. Как всех заблудших дочерей своих от века и давнины, направь меня, как столько дверей, справиться с моей картиной. Как грустно мне, хоть волка боюсь, я сердце для руки закрыла, пропала, если бы не твой заступник, пан Петерков. Зима не трудная дорога, меньше будет проблески тепла, с вечера зима посмотрит строго, утром тихо речка. Все бело, уныло и сурово, кажется, не сбудется весна. Ненадолго Рождество Христово, душу пробуждает от сна. Только снова замерзнут метели, милый праздник, отдаленный снег. Загрустят воды, прилетели, легкие опрокинутые сны. Как благородная седина, еще пушистых косах ели, но после стихнувших метели, в лесу слышали тишина. Лениво смежила сосна, дремоты длинные ресницы, от шума выпрыгнувшей птицы, чутко вздрогнула сосна, и полетел, мерцая вниз, цвестей, цветвей, осыпавшейся ими, и глянул глаз, зелено-синий, из-под приподнятых ресниц. Зима, куда ни оглянись, и нужно с ней смириться, за тем, что снег, как белый лист, как чистая страница. Так много написать на ней мне предстоит сначала, чтобы судьба напрасно дни на нас не источала. Верю я твоей молитве, мама, нашей Богородице милей. Не всегда я шла по жизни прямо, а то и вышел в глубину. Я пережила тебя на долгих 40 очень много сиротливых лет. Верила, любила, как умела, а потерям так и счета нет. Тебе, наверное, известно, как не просто женщина будет жить. Помолись, заступница небесная, о моих печалях расскажи. И прости, что часто мимо храма, я не помолясь, иду скорее. Верю я твоей молитве, мама, нашей Богородице любит. Святой Богородице. Храм ее весь залитый свечами, строг и велича. Не погаснет пред ее очами ни одна свеча. Я пришла, когда ее вернули, чтобы все сказать. И строта на меня взглянули моими глазами. Я стала теперь как птица, случайно налетевшая в космос, в самое небесное небо, но звезды не стали ближе. Здесь воздуха нет, и значит, не на что опереться крылья. Я теперь не летаю, зато как несется время.
да, а то напрягаешься больше. Сил да, больше перестратить, чем на то, что вникнуть, а то, что услышать. Погромче, пожалуйста, поднесите свои стихи, у вас хорошие стихи, мы их не слышим. Ветры, легкие дела, вечный странник и поэт, лишь два невидимых крыла, взвивает пыль за ветром свет. Ему наскучила возня в зеленом облаке дерев, он на плечо мое склонясь, стихи читает нараспев. Делю души моей печаль с кудрявым ветром на двоих, но кудри ветра у плеча так не похожи на твоих. Не отворачивал лица и не выдумывал предлога, катился камешком от лога и докатился до конца. А сердце ломится в висок, и чтобы боль не подчинила, я ею разведу чернила, распишу на 800. Ни злодей, ни убийца ты, хоть на ангела не похож, ничего не упавец ты, ничего не прибавит ложь. Нет, ты не был со мной груб, слова дерзкого не сказал, просто голубем сел на грудь, да и выклевал мне глаза. Вы близнецы зеленоглазым летом, ты так же переменчив, как оно. Но я тебя не упрекаю в этом, и близнецам иного не дано. Твое непостоянство отыли мне, с утра тепло, а к вечеру гроза. Но лето больше всех люблю мое, за нежность и зеленые глаза. Тебе обманывать меня не слишком трудная наука, но может долгая разлука любовь на встречу разменять. Знай, что словам твоим цена моей доверчивости мера, и первая умирает вера, когда любовь кончена. Кто умер, тот ушел со сцены, да здравствует король. Когда бы знать, какую цену я заплачу дорогой. У трона рядом пребываю и не боюсь меча, но с каждым вздохом убываю и таю, как свеча. О чем просить в молитвах Бога? Уменьшить эту боль. Не доиграю я до этого окна, прости меня, король. Надеюсь, Бог моей молитвы слышит твое благополучие храня. И, может быть, и счастлив из меня. Бог тебе не будет пишет. Сквозь щели тонко стонет ветер, тревожно, как перед бедой, когда бы смывалось все на свете простой водой. Чтоб не осталось за плечами, я выставила на утро, не зная, смоет ли печали мои утро. Зачем же так боюсь теперь я забытой боли, новой лжи, как будто мне одной потери убежится. Я притворилась, что живу, сама сдалась судьбе на милость, и сразу сердце закатилось, упавшее яблоко в траву. Ничего уже теперь нельзя вернуть или исправить. Бывает же игра без правил, но не бывает без потерь. Пусть ненасытная молва еще клянет меня сердито, не знает, что давно он, но притворяешь, что жива. Построю замок на песке, из воздуха и сна. Мы выпьем, сжав бокал в руке прозрачного вина. Тебя, взглянув в твои глаза, на танец приглашу. Слова заветные сказать тебе не разрешу, и будет гору кружить там крепкое вино, за тем, что в этом замке жить нам вечно суждено. Инквизитор. Мой беспощадный инквизитор, ты в этой роли не смешон, ведь сам из груды реквизита ты выбрал желтый балахон. Родным и близким не досталось королей в той кесе на двоих, но вызываю только жалость для уценителей своих. Наивна, может быть, была я, когда у сцены на краю огнем заправдышным пылая тебе открыла боль свою. Но ты без тени сожаления не грим, а пот с лица утер, и лишь подбрасывал поленья на затухающий костер. Но не прибавит мне мучения живые сполохи огня. Скажи, какого отвлечения еще ты хочешь от меня? Не торопи, о осень календарь, своим сиянием нас благослови. Мы принесли на светлый твой алтарь последнее тепло своей любви. Последний раз пройти по тем местам, где мы так были счастливы вдвоем, дай нам опять припасть к твоим устам, почувствовать дыхание твое.
Ризами роскошными одень убожество несбывшихся надежд. Ведь осень жизни даже в праздный день не носит золотых твоих одежд. На тебя не стану ворожить, а уйдешь, ничем не удержу, не заплачу, рядом положу, не умру, а перестану жить. Я тебя не стану сторожить, и слова упрека не скажу, снова песню грустную сложу, не умру, а перестану жить. Бессилие зима уходит, хлопнув дверью, и будто никогда не возвратится вновь. Пообещаю любовь, и снова я поверю, а будешь уходить, не зажигая настрой. Ведь горько сознавать, что нет назад дороги, не помощи искать, а обещать ее. Поэтому давай, присядем на пороге, дадим свои бензины, летим в небытие. В такой незвездный час, неосторожным словом, легко нам потерять надежду на любовь, тебя не удержать. Но, повторяю снова, не зажигай настой, не зажигай настой. 9 июля. Как преобразился ты сегодня, город мой, звенят колокола, храм преображения Господня, гордо поднял к небу купола. Образ Богородицы вернулся, с Богом позабытый монастырь, и к нему с надеждой потянулся, как и раньше православный мир. На хоруглях полыхает лето, праздник открывает крестный ход, музыка везде играет, это веселится технический народ. Прохладной воде отражается солнце, а рядом летевшие листья, и каждый узором расшит. Но осень легко расстается с роскошным нарядом, как видно, не слишком своей красотой дорожит. Под сень вековечного леса с неясной опаской хожу и сдаюсь очарованной осенью к плену. А ветер то к нежным осинам подтопится с лаской, то платье поднимет юношками. Отстояла теплая пора, отстояв права на возвращение, в сквере не щебечет детвора, сквер в дожде и в скверном настроении. Ветер пляшет от избытка сил и, срывая с веток, постепенно под ногами тонкими оси закипает тайфель. Жар птицей осенью пахнула, и вот завьюжила зима, под снегом топтанула сама. Но когда весенний лучик сугробы белый прожег, он ничего не лучше не мог. Летит зима, как птица-лебедь, и упадет на край земли, чтобы опять коснуться неба в море. Вернется малый птах и лето, и в нашей душке запоет, чтоб вспоминать могли об этом весь год. Давно погасли осени костры, уже снега не первые светели, и в путах золотистой калители грустят на елках звезды шары. Они грустят о том, что не спеша уходит год, и за его плечами останутся надежды и печали, все, чем жила и мучила душа. И в перемены верится едва, да что менять, любовь, здоровье, дети, извечно ценность их на этом свете. Все остальное лишь слова. Рассказать о тебе не берусь, бесполезно бывают слова. Утешаю сердечную грусть золотые твои деревья. От огня полыхающих крон потеплеет душа, и рука черных старых купилах ворон ответит в неизбежность песка. Зачем осенний ветер меня искал ты? И для каких утех? Листвою, как судьбой играешь в карты, доставишь мне тех. Те, кто меня не в первый раз покинул, своей вины не снес, исчезли, чтобы спрятаться за спину простертых ветром верст. Напрасно банку осени богатой срываешь и наряд. Не купишь ничего на это злато, ты для своих узла. Но хорошо еще, что честно даже не пробуешь играть. Идет к другим жильцов твоих все та же невидимая рать. Мы с тобой осени в плену. Посмотри, как пламенеют клены. С этой красотой умудренной не сравнить зеленый весну. Околдует, опьянит, как сталь, запах осени медово пряный. Жаль, что истончается упрямо нашей общей жизни календарь. Вот и осень, вот и осень. Небеса густая осень, и березы
под окошком забелела тонкой ножкой, понависела на ветке золотистой монетки. Из трубы дымок не смело потянулся ниткой белой. Рано утром легкой стужей примораживает кожу. Одну с тобой его синдерин турнули, грустим, что дни заветные к концу. Предатель ветер мокрыми ладонями размазывает слезы по лицу. Смешно за ссора, страченная с молоду, теперь себя без жалости казнить. Прошу тебя, хотя бы немного золота, отсыпь мне осенью своей казны. Ни от кого давно не жду совета я, и помощи не знаю никакой. Отсыпь, а если нет, уйду не светлую, чтоб не стоять с протянутой рукой. Пак на свидание меня пригласил. Много чудесного у меня. Видишь, играет на клонах осен, осень с огнем. Длинные тени от тонких берез перечеркнули траву, словно забытые письма разнес ветер листву. Этот знакомый неприбранный парк птиц перелетных пили. Нынче они для гуляющих пар здесь не поют. Вечер прохладный, зарю погасил и притаился в пруду. Пак на свидание меня пригласил. Снова приду. Осенний парк с тоской задумался аллея, там розовым песком посыпана аллея, березы за мостом, что выжили упрямо, осененных крестом причудливого храма. Там плещется заряд в углу старой башни, как будто бы себя смывает день вчерашний. Что нельзя все начать сначала, что прошло унесла талая вода, оторвалась давно лодка от причала, и уносит ее ветер никуда. Мне казалось, что жизнь без любви болота, я мечтала вдвоем к морю плывем, обмелела река, я все жду кого-то, но встречаю никто. Парк помертвел, следы людей, сугробы груши, и сто пеньков, как сто гвоздей, забитых в груши. Деревья, голые тела, не имеются рано, но между ними пролегла дорога храма. В той ночи у изголовья звезд комочком серым притаилось время, подстерегая, чтобы день пророс, как в теплом поле сморщенная сень. Ну вот пришла пора прилета птиц. Ты, птица, притворись, чтобы вернуться. Найти мое лицо среди сотен лиц. Внуки могут к ним прикоснуться. Все в мире станет просто, как трава. Во мне опять умение пробудиться. На нити строк нанизывать слова, сравнив спираль на белой странице. Наш старый дом, как опустевший храм. Не временем здесь Божьи реки стерты, а прежних нас днях напоминает нам портрет отца солдатской гимнастерки. Наш старый дом как будто тот же дом, все те же стены, все те же лица. И почему, пока не грянет гром, нам будет недосуг перекреститься? Наш отчий дом, он сирота теперь, и душой отца ушла душа из дома. Наш дом еще не знал других потерь, но без души он пуст, всем любимый. Дочери. Чужие избегая видеть лица, я жду тебя, сошедшую с небес. Из чистых глаз надеюсь причаститься любви и больше никаких чудес. Зеленый глаз твоих недоумений, наивных слов простое волшебство. Мое спасение, исцеление, и всяким бед, и больше ничего. Святые лики в рамах на стене, глаза печальные, а уста замкнуты. О, эти сокровенные минуты с прошедшего разговорной дни. Не ваши горести достались мне, я этим виновата перед вами. Я многих вас пережила годами, святые лики в рамах на стене. В житейской суете судьбы моей, как часто они унылые безлики, а со стены бегают святые лики, так недоступны святости своей. Прошу еще благословения мне, и к вам свои молитвы обращаю, и ничего взамен не обещаю. Святые лики в рамках на стене.
Тебя отняли у меня седые дуги, и по твоим следам ушла зима. Над спинами коней застыли дуги, кусок ставлю бросили дома. Запеленали путы кони ноги, и бубенцы уснули на звоня. Свернули в бесконечные дороги ковром забытым брошенных санях. От журавлиных крыл повеет ветром, а стуки слов не высказаны были. Но там уснули, незаметно, куда где ты, куда идет твой след. Сказал, что я не современная, и непонятно холодна, что так осталось непременно одна, что надо быть смелее и проще, оставить свой ненужный так, и жить не знаю, как, короче, не так. Едва ли жить меня научишь, но как будто суд твой не был строг, ты похвалу ты думать лучше, не мать. Как были в юности смешны мы, выдавая спесь за принцип, и замуж за прекрасных принцев хотели мы. Но вот 30-я весна настигла нас и виновала, все, что когда-то волновало, мы видели сна. И замечаем возле глаз уже не первые морщины, обыкновенные мужчины любили нас. Мы не клянем на свою дело судьбу, горькие ее уроки, подчас прочные уроки судьбы людей. От дочерей своих хотим мы отвести лихие и беды, и одиночество беды, желаем им. Однажды на краю разлуки нагрянешь ты, как ясный день гроза. Заметишь у меня красивые глаза и ласковые руки. Дыханием сколыхнув ресницы, губами тронешь дрожь сомкнутых глаз, чтоб этой ночью я одна могла тебе присниться. Вуаль тумана сдует легкий ветер, проступит белые ночи нагота. Не той, что с Петербургского моста по Невскому реке в Кабриолете, а той, что из Ольшаника в лесу выходит вдруг по солнечной дороге, а свежую стену поранив ноги, по веткам растрепав свою косу. Идет к реке, где только соловей имеет смелость тишину нарушить, чтоб чутко встрепенулись наши души и ноги тосковали любви. Мое имя не птица, не огонь и не свет, на последней странице я родилась на свет. Не поставлены точки в книге наших потерь, но ни буквы, ни строчки не исправят теперь. Пусть написано много, суетясь и скорбя, перед самым прологом я узнала тебя. Твое имя не ветер, не молчание не крик, ты из лучших на свете, не дальше не крик. Еще что-нибудь читаю последних.
Я притворилась, что живу, сама сдалась от белой милости, и сразу сердце закатилось упавшим яблоком в траву. И ничего уже теперь нельзя вернуть или исправить. Бывает же игра без правил, но не бывает без потерь. Пусть ненасытная молва еще клянет меня сердито, не зная, что давно убита, но притворилась, что жива. Люблю тебя, и мне неведом стыд. Хоть я твою любовь краду и прячу, я за собой уже сожгла мосты, теперь плачу, не спрашивая сдачу. Мою вину слезами не избыть, люблю тебя, не избегая боли. Теперь тебе решать, или забыть, или принять меня с моей любовью. Лучше принять с моей любовью. Ты уходишь, и я ухожу. Пусть попробуй только уйти. Ты уходишь, и я ухожу. Но с надеждой на новую встречу между душами мост навожу, положив тебе руки на плечи. Утопая на дне твоих глаз, очень трудно остаться бесстрастной. Только это мне нужно сейчас. Или этого мало для счастья? На земле и в душе листопад, жгу мосты, словно старые листья. Сколько было разлук и утрат, значит, счастье уж где-нибудь близко. Молодец. Апрель, о, про апрель. Апрель взбесился снежной кутерьмой, а я минувший вспоминаю май. Тебя, хороший мой, несмелый мой, и влажный лес, и ландышевый рай. Одно лишь имя в мыслях повторю, нет в мире боли и обиды нет, и любви впервые говорю. И мне сегодня 18 лет. Я даже не знала, что мне столько мало. Все, пожалуйста. Он вечный странник и поэт, лишь два невидимых крыла. Смывает пыль за ветром след. Ему наскучила возня в зеленом облаке дерев. Он на плечо мое склонясь, стихи читает нараспев. Делю души мою печаль с квадратным ветром над мою. И под ветром плеча так не похожа на твою. Вечный зов. В моей душе звучат колокола. Давно бульем поросших колоколен. Какой тоской свящий голой болен. Какая сила жизни у них была. Проклятие стало старый колокол изрык. Такого лютый ворот лишь достоин, когда не зринут через верный вон ему, чтоб слопнул вырвать свой язык. Три века рвала дикая орда, литую плоть отточенным копытом, и гнев гудел его внутри избитым. Нашлась на силу грозная узда, погасли зор, травы цели, там, где он души потрясал когда-то, но это от удевшего меня потом, звучит во мне, как вечный зов с земли. Ушел сквозь пальцы времени песок, в сундуках нарядная одежда, и от меня последняя надежда уходит, как простреленный песок. Самое-самое, навскидку. Вот еще вот мне непонятная строчка. Позови меня в старое. Да, я тебя увидел. Обложка неброская такая. Так, сразу открываем. 9 июля. Почихнули. Ему надо сразу не глядя, надо брать. А дальше уже стал читываться. А сегодня вот я только второй раз вас послушал. И теперь... А первый раз где слушал? А как-то у нас тут тоже. А, ладно, хорошо. А теперь захотелось еще раз. Вот 9 июля, конечно. Как преобразился ты сегодня, город мой, звенят колокола, храм преображения Господи, гордо поднял к небу купола, образ Богородицы вернулся, в Бога позабытый монастырь, и к нему с надеждой потянулся, как и раньше. Православный мир на
хоруглах полыхает лето, праздник открывает крестный ход. Музыка везде играет, это веселится тихвинский народ. Не часто говорил ты о войне, не одевал на праздник ордена. На свежий холмик выпал первый снег, и для тебя закончилась война. Уже во сне в атаку не ходить, глаза друзей отснились боевых. Немного их оставшихся в живых, не все тебя собрались проводить. У монументов павших в той войне не раз стоял ты, силясь слезы скрыть. А по умершим через 30 лет не зажигают вечные костры. Пустой ночи у изголовья звезд помочком серым притаилось время, подстерегая, чтобы день пророс, как в теплом поле брошенное семя. Ну вот пришла пора прилета птиц. Ты, птица, притворись, чтобы вернуться, найти мое лицо среди сотен лиц и вновь к нему губами прикоснуться. Все в мире станет просто, как трава. Во мне опять умение пробудиться, на нити строк нанизывать слова, сравнив с пера на белой странице. Так, умертвел, следы людей сугробы глушат, и сто пеньков, как сто гвоздей, забитых в душу. Деревьев голые тела не имут сраму, а между ними пролегла дорога к храму. Знаю я, что нельзя все начать сначала. Что прошло, унесла талая вода. Оторвалась давно лодка от причала. И уводит ее ветер никуда. Мне казалось, что жизнь без любви — болото. Я мечтала, вдвоем к морю уплывем. Обмелела река, я все жду кого-то. Не встречаю ни тех на пути твоем. Птица и осень порхнула, и вот завьюжила зима, под снегом будто утонула сама. Ну а когда весенний лучик сугробы белые прожег, он ничего придумать лучше не мог. Взлетит зима, как птица-лебедь, и упадет на край земли, чтоб мы опять коснуться неба могли. Вернется малый птаха и лето, и в наших душах запоют, чтоб вспоминать могли об этом весь год. Плывут в заснеженной дали зимы фрегаты. Уже в тумане край земли исчез куда-то. И только старый монастырь, как и белый остров, несет сквозь мглу свои кресты. Светло и остро лежат дома на самом дне. Пучины этой за снегом ни в одном окне не видно света. С деревьев стая воронья слетит тревожно, как будто с мачты корабля. Веселый Роджер.
Где туда? Взял.